Всем привет, дорогие друзья, дорогие мои подписчики. Сегодня я буду гулять. Подождем, у меня уже майка промокла. Подождите, посмотрите, какая погода. У меня даже очки запотели. И сейчас это будет риск. Заболею я или нет? Но если я заболею, я не буду ходить в школу, это будет круто. Мой оператор будет стоять здесь, потому что он боится дождика, тоже проснуть, ну а я не боюсь. Я уже, как бы у меня уже все промокло, но поехали, что? На 1, 2, 3. Немного смешал. Ну что, если вы тоже любите гулять по такой погоде, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну, а кто не любит, то напишите об этом в комментариях. И всем удачи, всем счастья и пока, дорогие друзья!